Мы сейчас находимся в деревне Устиново. Мы сжигаем ветки. В свое время мы вырубили деревья, и теперь надо их сжечь. Сжигают в деревне только вечером. Только вечером. Почему? Потому что вечером ветер утихает, и сразу несколько взрослых людей наблюдает за этим. Дети наблюдают за этим зрелищем только издали. На самом деле, вот такие большие костры, это, конечно, большая опасность. Но если снимать, соблюдать все правила, то это вполне можно делать. Спасибо за внимание. С вами была Галина Караваева.